Кот чихает. Причины, что делать в домашних условиях. Чихание – это вполне физиологический процесс, реакция организма на раздражители различного рода. Кошки тоже чихают. Порой чих котенка выглядит забавно и даже вызывает умиление. За кошкой требуется уход, несмотря на неприхотливость. Следует уделять пристальное внимание поведению домашнего питомца, ведь причины чихания очень разные. Симптомы, которые наблюдаются у чихающей кошки. Бывает, что кошка чихает 1-2 раза за весь день. В данном случае переживать вовсе не стоит. Это вполне нормальный физиологический процесс. Так кот чихает по причине запыленности дома либо от резких запахов. Хотя некоторые хозяева домашних животных сразу начинают бить тревогу, пытаясь понять, что же случилось с их домочадцем, чем же он заболел. Стараются сразу бежать к специалисту с просьбой о помощи. Это не обязательно в случае редких чихов. Если поведение у кошечки при этом активное, аппетит не нарушен, то признаков заболевания как таковых нет. Чихающая кошка важно. Единичное чихание у кота – не повод обращаться к ветеринару и начинать паниковать. Но не всегда так безопасно обнаружить чих у питомца. Вот следующие симптомы, которые можно обнаружить у чихающего домашнего животного: температура, слизистые выделения из носовой полости. Затрудненное носовое дыхание, кошка дышит через рот, слезятся глаза, слюнотечение, кровавые выделения из носа, слабость, отказ от еды, агрессивное поведение. Причин чихания достаточно много. Бывают как вполне безобидные, так и опасные для жизни домашнего питомца. Когда у кота отмечается частое чихание, при этом может появиться слизь, следует уже обратить на недуг пристальное внимание. При этом все симптомы необходимо озвучить ветеринару для корректной диагностики и эффективного лечения. Выделение из носа не стоит забывать и про важный фактор, к какой породе относится животное. У некоторых селективных кошек строение мордочки изменено и анатомия носа. Это и служит причиной постоянного чихания без присутствия каких-либо воспалительных процессов. У животного во время чихания выделяется слизь из носа. По ее характеру можно судить о наличии того или иного фактора, будь то простуда или уже присоединившаяся инфекция. Кровавые же выделения еще опаснее. Важно, не вовремя проведенная диагностика и несвоевременно выполненное лечение может привести к затяжному процессу выздоровления, а то и вовсе к необратимым последствиям. Симптомы чихания кошек, которые должны настораживать. Бывает, что кот постоянно чихает, при этом он вялый и апатичный. Тогда необходимо срочно ехать к ветеринару. Он сможет точно понять причину недуга. Для начала нужно выявить реакцию животного на пыль как на аллерген, исключить механическую травму. Самостоятельное лечение в данном случае опасно. Также необходимо проверить кончик носа. Горячая и сухая поверхность свидетельствует о наличии температуры. Все эти признаки в совокупности уже являются серьезным поводом для скорого обращения за медицинской помощью. Вялость и отсутствие аппетита у кошки – симптомы, наличие которых должно насторожить хозяина: снижение веса, слабость, лихорадка, кровяные выделения из полости носа, слезотечение, светобоязнь, жидкий стул с резким запахом, рвота, кашель, хрипы и свисты во время дыхания, затруднение носового дыхания, открытый рот во время сна, может сопеть или фыркать, выпадение шерсти клочками, агрессивное поведение. Обязательно, при обнаружении хотя бы одного или двух признаков, следует незамедлительно обратиться к ветеринару для быстрого начала лечения. По характеру выделения из носа при чихании можно понять, простудное ли это заболевание или уже инфекционное. Инфекционные болезни однозначно только врач сможет определить, что же именно случилось с питомцем. В результате переохлаждения и снижения иммунитета у кошки будут наблюдаться слезотечение, выделение из носа, систематическое чихание. Она начнет кашлять и даже может повыситься температура тела. Все эти признаки свидетельствуют о наличии простудного заболевания. Когда из глаз выделяется гнойный секрет, то стоит уже судить о наличии такого осложнения, как конъюнктивит. При имеющейся инфекции к вышеперечисленным симптомам добавляется еще и слабость, отказ от еды, расстройство стула с резким специфическим запахом, выделение из носа не только уже слизистой, но и гнойного характера, бывает даже и с кровью. Чаще всего встречаются вирусные инфекции бактериальной природы. К таким специфическим заболеваниям относят кальцивироз,
Он поражает суставы полости рта с образованием в ней язв. Вирус герпеса поражает слизистые оболочки и является причиной ринотрахита, а соответственно и хламидийной инфекции, микоплазмы. Такие заболевания очень опасны для жизни и для здоровья кошки. Несвоевременное их выявление и отсутствие лечения приводит к гибели животного. Реже встречаются грибковые инфекции, которые поражают лобные пазухи и способствуют дальнейшему ходу процесса в полости носа. Также этот недуг порождает и кариозная инфекция. Во рту развивается патогенная микрофлора, которая поднимается выше. В результате воспаляются дыхательные проходы, появляется выделение из глаз, носа, чихание. Поэтому многие путают такое состояние с простудой. Но стоит лишь провести санацию полости рта и удалить зубной камень, как все симптомы уходят. Аллергия. Почему кошка чихает? Это может являться реакцией на аллерген, который витает в воздухе. Причину такого симптома можно выявить самостоятельно. Вернее сказать, с этого и стоит начать при первых случаях, когда кот начал чихать. Реакция может быть на бытовую химию, парфюмерию, сигаретный дым, косметику, освежители воздуха и даже наполнитель кошачьего туалета. Необходимо внимательно следить за поведением котика и за теми предметами, с которыми он контактирует. Симптоматически аллергия проявляется сильным слезотечением, высыпанием на коже, зудом, а также появляется чих. Аллергия у кошки на цветы важна. Вовремя вычислив аллерген, можно избежать продолжительного изнуряющего чихания. Вдыхание инородных тел или аспирация. При осмотре кота необходимо обязательно проверить полость носа на наличие инородного предмета в ней. Особенно этому подвержены котята. Они в силу своего возраста очень любопытны и буквально суют свой нос повсюду. Травинка или мелкое насекомое, бусинка или любой тонкий предмет могут вызвать раздражение, попав в дыхательные пути. Когда предмет, оказавшийся в носу, крупный, тогда можно его достать самостоятельно дома. При любых непонятных ситуациях лучше не рисковать и обращаться к специалистам. Ведь не исключен риск присоединения инфекции. Врач, используя специальный инструмент, извлекает инородный предмет, проверяет наличие травмы носовых ходов. Причина кровавых выделений – это механическое повреждение слизистой в результате присутствия постороннего предмета. Кровавые выделения из носа, помимо всех вышеперечисленных признаков и причин появления безудержного чихания у котов, немаловажную роль занимают иные не менее распространенные заболевания. В присутствии глистной инвазии животное худеет, появляются проблемы с кишечником и стулом. Онкологические заболевания чаще встречаются у возрастных кошек. Будут присутствовать описанные ранее симптомы. Правильное поведение в лечении даст возможность спасения четвероногого друга. Переносимый клещами токсоплазмоз протекает с насморком, чиханием и повышением температуры тела. Дирофилероз переносится комарами и поражает сердечную мышцу. Симптомы схожи, как при астме. Полипы в полости носа лечат оперативным путем и в специализированной клинике. Определение причины и диагностика. Правильная и своевременная диагностика может ответить на многие вопросы. Следует провести полное обследование зверька. Для выявления причины нужно для начала сдать общий анализ крови. В биохимическом анализе крови легко выявить наличие в организме каких-то аллергенов. Также в перечень необходимых исследований входит бактериологический посев, выявление грибковой инфекции, цитология. К дополнительным методам обследования относят эндоскопию, биопсию тканей для микроскопического исследования, рентген, ультразвуковой исследование, магнитно-резонансную терапию, компьютерную томографию. Проведение обследования в клинике. Что делать, если кошка очень часто чихает? В первую очередь нужно внимательно наблюдать за самочувствием животного. Если кот активен, хорошо играет, кушает и спит, то стоит подумать на аллергию. Как правило, устранив причину, пропадают все признаки. Чихание, как следствие проблем в полости рта с зубами и деснами, нередко появляется у кошек всех возрастов. Необходим правильный уход с применением пасты и щеток. Также своевременно нужно показываться ветеринару. От результатов проведенной диагностики зависит лечение. Его можно проходить и дома, в привычной обстановке. Не обязательно пребывать в ветеринарной клинике. Главное иметь точные рекомендации по уходу, схему лечения. О состоянии питомца сообщать врачу, о всех изменениях в здоровье. Оказывать должный уход, внимание, заботу, вовремя проводить в туалет полости носа и глаз.
Обязательно. Необходимо строго следовать всем рекомендациям лечащего врача в отношении кошки, которая часто чихает. Как промывают нос? Если у животного появился недуг в виде чихания, то для начала следует оказать ему помощь самостоятельно. Постараться облегчить ему самочувствие и не допустить дальнейшего развития заболеваний присоединения инфекции. Сначала следует произвести туалет глаз. Протереть ваткой глаза от внешнего края к внутреннему. Предварительно ватку нужно смочить в слабом растворе марганцовки или 0,5% растворе хлоргексидина. Это простое и доступное средство, имеющееся практически в каждой аптечке. Затем проводится туалет полости носа, вокруг ноздрей стоит аккуратно удалить корочки. Физраствор или хлоргексидин предварительно подогреть на водяной бане. Положить животное на спину, зафиксировав его конечности. Для облегчения промывания носа можно укутать в пеленку. Набрать в шприц физраствор или хлоргексидин. Держа мордочку, капнуть в ноздри по 2-4 капли в каждую. Дать попасть жидкости в носовые ходы. Животное прочихается, и нужно снова повторить процедуру 2 раза. Протереть мордочку от лишней влаги. Промывание носа у кошки. Как предупредить кошачье чихание? Для снижения вероятности чихания и полного исключения хозяин должен предпринять ряд обязательных мер. Так, например, при реакции на пыль важна влажная уборка дома, часто пылесосить, очищать поверхности от пыли. А поддержание чистоты и порядка, в свою очередь, поможет избежать проникновения постороннего предмета в дыхательные пути. В случае ремонта помещения возможна реакция на строительную пыль, песок и смеси. При выявлении симптомов аллергии нужно убрать сам аллерген, полностью устранить контакт с ним, и тогда симптомы исчезнут. Избегать распыления духов, освежителя воздуха вблизи. Сменить бытовую химию, наполнитель для кошачьего туалета подобрать другой. Стараться не курить при животном. Если такая реакция вызвана резкими запахами, то нужно проветрить комнату. Если в качестве аллергена выступает цветок, то нужно убрать его из комнаты. Выполнение этих несложных мероприятий поспособствует лучшему самочувствию домочадца. В избежание переохлаждения следует не допускать сквозняков, особенно после купания. Необходимо обеспечивать полноценное питание животного. В качестве иммунопрофилактики простудных заболеваний кошке нужно давать поливитамины. За самочувствием питомца необходимо тщательно следить. Кошка – это не только домашнее животное, а также полноценный член семьи, нуждающийся в должной опеке. Также необходимо систематически посещать ветеринара, проходить осмотры. Важно! Плановое вакцинирование поможет избежать таких серьезных и опасных заболеваний, как калицивироз, кошачий герпес, хламидийные инфекции. С 6-месячного возраста в графике прививок есть от вирусных инфекций, от бешенства, от чумки, от кошачьего гриппа. Необходимо помнить, что безобидный на первый взгляд чих весьма опасен. Чихание доставляет животному немало неудобств. Да и сам хозяин сразу начинает испытывать тревогу и стресс. Своевременное обращение в ветеринарную клинику помогает избежать дальнейшего развития заболеваний присоединения инфекции. Процесс выздоровления укорачивается, а сама болезнь уже не будет представлять собой столь серьезную угрозу жизни любимому питомцу.